Сегодня 1 ноября, впервые в Украине, в нашем любимом Симферополе, в ночном клубе Троя, отмечает свой день рождения одинокий мужчина в самом цыку, Гер Антон. Вечер обещает быть очень интересным. Мультисекс. Дорогие друзья, с нами сегодня Дмитрий, организатор данной вечеринки компании Beat Music. Дим, один вопрос только. Как удалось заполучить сюда клуб трое Гера ну, начнем с того, что это одна из моих любимых песен, которые я постоянно слушаю в клубах. Поэтому мне очень хотелось его позвать сюда в гости. И мы в контакте, в принципе, с ним постоянно списываемся, общаемся. Он мне предложил, Дима, давай вот у тебя трое встретимся. Конечно, мы всячески постарались сделать, чтобы он сюда, сюда приехал. Мультисекс, секс, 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 секс. Одинокий мужчина в самом соку Не пьет и не курит и спит на боку Познакомиться с девушкой на лет На дешевых людей я хочу ему пожелать счастья банального здоровья любви и чтобы он ценил момент в жизни это мультисекс. самое мультисекс надоело одному надоело никому ни до кого нету дела сам себе носки стирать устал меня а, процветание в своем бизнесе, шоу бизнесе, здоровье, счастье и вообще того, чего он сам на самом деле себе пожелает как для себя, как для мужчины. на день рождения, что пожелаете? Настоящего одинокого а, мужчины. Пожелаю успеха, процветания в этом нелегком пути. Од -од Одинокий мужчина. Од -од Одинокий мужчина. Од -од Одинокий мужчина. Мультисекс. Где ты, милая моя, дорогая? Одинокий. На руках тебя носить обещаю Одинокий. Ты услышь меня, выходи скорей, пожалей меня отогрей. Как вас Мне зовут? Марина, очень все понравилось. Было просто все великолепно. Благодарим организаторов, благодарим всех, всех мы всех. Все было прекрасно, все очень понравилось. Большое спасибо. Дорогие друзья, у меня ощущение, что Марине проплатили это интервью. Почему именно Гера Антон вам нравится? Почему? Потому что он настоящий мужчина, чистый и искренний одинокий мужчина в самом соку Не пьет и не курит и спит на боку Познакомиться с девушкой на лет У которой мужчины нет Одинокий мужчина в самом соку Не пьет и не курит и спит на боку Познакомиться с девушкой на 20 лет У которой мужчины нет и пожелания всем гостям клуба Троя и немножечко себе в честь дня рождения. С удовольствием. Себе я пожелал больше вдохновения, потому что очень много приходится проводить времени именно в дороге. И в дороге очень хорошо пишутся песни, придумываются мелодии. И, естественно, хотелось бы сказать большое спасибо моим со -продюсерам. Именно со потому что все проекты занимаюсь я сам. с нашей известной девочкой моей синеглазой. Наверняка помните, Алексей Николаевич и ее супругом замечательным композитором Николаем Архиповым. Спасибо.